театральном обучалась. Стихи умею я читать. Нас там учили очень даже. Я правила усвоила все. Вначале надо быть спокойной, размеренно повествовать и быть загадочной, но в меру, чтобы интрига между слов. И с устезнающей усмешкой смотреть на зал, как и на детей. Мол, я-то поняла, я-то знаю тупую легкость бытия. Затем интригу потихоньку необходимо нагнетать. И делать это надо плавно и с поворотом головы. Произносить слово быстрее и в ноте как бы повышать, все выговаривая четко, не запинаясь, не бубня, рукой вот так вот помогая, показывая как бы что накал страстей же в процессе, что кульминация вот-вот, и распростерши руки к залу, слова чеканит словно шаг, чтоб буква каждая слетала орлом двуглавым с языка. И даже если будут слюни, так это даже хорошо. Ты в образе не замечай их. Ты дождь, ты вихрь, ты артист. Потом делить слова на слоги, орать да так, чтоб дрогнул зал. Внезапно только громкий шепот, и будет он мощнее, чем крик. Как только перешла на шепот, еще раз крикни, чтобы у всех дыхание перехватило. А сама что дальше, вспоминай. И пауза. Ты вспоминаешь, и дальше вот еще одна пауза. Обалдеваешь, как классно ты сейчас орала. И обороты забавить нужно, слова раздельней говорить. Все так же четко, но раздельно. Выдавливая как бы их, дышать при этом нужно часто. Как будто после боя ты, как будто 1000 километров бежала по лесу с рюкзаком. Еще при этом очень важно, что происходит на лице. Глаза на мокром месте. И брови, чтоб вот так. Слова все тише, реже даже. Проникновение, куда мурашки побежали, чтобы, и чтоб слеза. Когда финал уж очевиден, закрыть глаза и голову спустить на грудь, чтоб зритель понял конец стиха. Аплодисменты. Какие аплодисменты, Храпун Анна, город Минск.